может подарить поэт И в слов составленные строки Воздушных замков силуэт Страстей неведомых потоки Витиеватые стихи В которых чувств переплетения нас отвлекают на мгновение От повседневной суеты вот так необычно начинается сегодняшний выпуск антигламурного альманаха под суровым названием «Неформат». Я, его поющий ведущий Александр Егоров, приветствую вас в этот поздний час и желаю приятного времяпрепровождения. Мой сегодняшний гость – человек тонкий и ранимый. Он избрал себе прекраснейшую из профессий. Он – поэт. При этом поэт белорусский. Правда, живет и творит в нашем гостеприимном городе. Явный неформат. В чем-то бунтарь, где-то ребенок, у которого отобрали любимую игрушку. Глубокий философ и городской сумасшедший в одном флаконе. Мой конкретный клиент – Сергей Прилуцкий, Он же Сережка Пистончик. Это ж просто праздник какой-то. Здравствуй, Сережа. Рад тебя видеть на «Неформате». Добрый день. Здравствуй, дорогой. Давайте сразу смотреть визитную карточку гостя, а после начнем наш литературный, так сказать, вечер. Сергій Привуцький, білоруський поет, прозаїк, перекладач, журналіст, живе й працює в Києві. У літературних колах відомий під псевдонімом Сірошка Пістончик закінчив історичний факультет Брейського державного університету. Третій фіналіст конкурсів молодих літераторів білоруського пенцентру. Неодноразовий переможець Слен турнірів. Творчість Сергія Привуцького пістончика різнопланова. У його доробку і серйозна публіцистика, і есеїстика, і фейлетони та памфлети. Рванем со старта в карьер. Прочти что-нибудь из свеженаписанного. Не жалей телезрителей, введи их в курс дела, задавай тон передачи. Если чего-то не так, у нас есть пи-пи. Давай. Да, ну, со свеженаписанного я так зараз одразу не памятаю. Хиба, что я мог бы взять, почитать там. Давай из ну, старонаписанного. Добро. Колись гадаю, все. законы логікі і Фройда. Так, Дзяўчына падобная на экскаватар. Яна капае яму, а пасля зарывае ў ёй. І калі ты крышыш за што, то ты аматар. ва ўсіх іншых выпадках ты супергерой. Спачатку яна патрабуе увагі, пяшоты, не даючы нічога нават сябе назамен. Яна нібы штольня, там безлічорнай работы, Але жа ты ўнутры далёка не суперм. Дзяўчына не падобная на швейцарскі гадзіннік, Уе на агул пашкожаны механізм, А лишь ты без ее не можешь, хотя и циник, А лишь ты кахаешь ее, хоть это и это визм. И в этой хвиле выпляшка, горелки и колы. Выпьешь одну, изникая потреба в другой, Коли ты стоишь перед ее абсолютно голы. И она мусить так само быть, шистую перед тобой. <пиши> Какая бомба! <обувь>. очень говорю. <рекленно> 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 Информация к размышлению. Поэт Сергей Прилуцкий женился на черниговской поэтессе Елене Степаненко. Отсюда вопрос. Если ты Прилуцкий, почему женился на черниговской? Если уже понятно, что на Черниговской, может, человек хороший попался, почему твоя жена взяла псевдоним супруги Петросяна? Uh, no. Это не псевдоним і поперша по-другое что яна ўжо не Степаненко, а прылудкая проблемы зніклі самівай начнем сначала Я знаю что ты зарабатываў разносчай каміцыі одновременно что это за временавалі такі чудесныя вчым прикол Ну было такоекалекто было гады паўторы год можа назад калі пайшлося пайсці з газеты, бо пачалася крыза. Mm -hmm. ну прынцыпе я не бачу тут нічога дзіўнага суша в Б белеларусі на самом деле так все сложно са свабодай слова да yeah, ёсць невялікая такая дупа са свабодай слова але мне шмат пыталіся пра гэта і ёсць пэўна такія по перабольшані дэманізацыя нейкая такая залішняя там беларускай влады да, да. так там все фігова как бы але калі скажем гадоў десять назад э, многія ўпадалі ў дэпрэсію праз тое што вось там забараняюць нешта не даюць выступаць то зараз лю просто зразумелі што не трэба звяртаць увагі на ўладу і трэба займацца сваёй справай не зязаючы на перашкоды якія ўлада робіць тому зараз стварылася такая пэўна то сказаў такая паўпартызанская сетка незалежных там музыкантаў, літаратараў, mm -hmm. мастакоў, які шукаюць нейкія выхады на клубы, на нейкія памяшканні, каб зрабіць прэзентацыі, канцэрты. тому не ўсё так дрэнна, як думаюць пра нас ва Україне або якіх іншых краінах. Ты в Киев попал, э, какая-то история была связана с Ириной Карпой. Она твой какой-то путеводитель киевский или как там было на самом деле? Нет, в Киев я трапил там абсолютно незалежно от Карпы, просто ну, один из первых людей, с кем я угу. тут была Ирина Карпа. И, ну, была такая идея выдать тут у Киева книжку, но ну, не склалось, не нашлось удовольствия, угу. готово было бы это сделать. Вот, и я приехал сюда, да и Киев, и никто. мы больше-меньше подтримливаем сувесть до пошнего часа. Как тебе Киев вообще? Как наш город? Мне очень понравилось. Если бы мне не, не понравилось, я бы сюда не приехал. Да, Киев хороший город, большой. Проект «Конец слов», для которого оголились 12 белорусских мужчин. Что там такое было вообще? Першапачаткова гадоў пяць назад, прыкладна, была ідэя, ёсць беларусі літаратар і выдавец, алеся аруш увайго была ідэя зрабіць э, такі калядар з беларускімі літаратаркамі. Але яны неяк так адмовіліся пале пашали, пачаліся нейкія такія загоны, што типа энасексізм, Чаму мы хай спачатку пацаны сфоткаюцца? Ну, і неяк усё так склалася год назад, паўторы гады назад, Ка было жаданне здымацца ага. і была магчымасць выдаць гэта, ёсць такі часопіс партызан. Уёніках не на партызанне ёсць там в беларускіх лясах? Ну, да, можна так сказаць. І вельмі хутка неяк ўсё арганізавалася. З знашліся фатографы, якія ну, бясплатна пагадзіліся фоткаць прыш ну, добрыя аднадлешых фотографаў і всезда замуцілі 12 або 13 чалавек агаліліся <смітна> перад камерай. І фактычна эта сітуацыя она агаліла праблему таго, што у нас шмат людзей, па-першае, якіх няма пачуцця гумару я яны зарадта сур'ёзна гэта спынялі для нас гэта был просто прикол і магчымасць нейкае такой промоцыі беларускай культуры там у шырокія масы і, і скажем так подняць пытанні актуальнасці беларускай літаратуры бо все кажуць про гэтыя фотки ніхто не кажа про тое что фактычна это такі альманах літаратурны бо там ёсць тэксты усіх 13 людзей ёсцьсе іхнія ёсць з кожным інтэрв'ю там. Тому... Это не только календарь. Ну, видно то, что на поверхности. хорошо, что ты сидишь здесь и рассказываешь об этом. Кстати, что-то я вычитывал в интернете, что ты говорил, что маргиналы, алкоголики, пролетарии, редкие персонажи в стихах. Это несправедливо, и ты вот борешься за это. Что-нибудь по этой теме прочитай, пожалуйста, где какие-нибудь алкоголики с маргиналами главные герои твоего произведения. «Одиннадцатая заповедь» у вечеры на балконе с видом на задний двор продуктовые крамы не думаешь ни про что просто назираешь как коты небызлые духи бьются колесметницы заковала клеверные келбасы а рабочая электролампового заводу выпивший за шапиком фауст плодового не все хаты мех цибули, как порадовать жонку как жонка не била как жонка хотя б любила как уже кахание 20 годов как послала их бог подалей а на лауце за домом под гитарный бой, шата робяць мяне то пацаны згадваюць лёху з району и помста спее под их немі шорными куртками дапаліўшыцы гарэту дзеш на кухню п'ешь малако и чуеш як сусея зверху твой школьныйваййнрук б'е жонку головой об кафель и чтоб не казали апостолы батьки альбовочастковы забудь усе заповеди и постарайся полюбить гэты кошмар здорово слушаю вот твоя позиция вот позёрства фиглярство или это убеждение твоей внутренне Это абсалютна не прыёства томуу, што многія стараюцца ад гэтага закрыцца і ні дачога добрага гэта не прыводзііць, не заўважаць.ба да гэт... ну, Я лічу, што трэба да гэтага адносіцца да факту, а не да нейкай там рэчы, якой трэба пазбавіцца, тому што ну, пазбавіцца такіх рэшваў немагчыма. Ну, невозможно вес зіма. Сейчас проблемы. Хорошо, представь себе на секунду, я понимаю, что это сложно, там помечтаем. Вот вдруг э -э, тебя избрали президентом Беларуси. Твой первый указ, каким бы был? Я скасовал бы посаду президента. Я лишь что. Оптимальный вариант для Беларуси это парламентская республика, а президент абсолютно непотребная посада. Вот ужас. Вот ужас. А может, ты про тебе виднее. Чего ты боялся в детстве? <гум> ну, вот тяжко сказать. Самым бесстрашным ребенком был, белорусским мальчиком? Чего ты же боялся? Чего вспомнил? <гум> боялся? М -м -м, может быть, высоты. А чего боишься сейчас? Фиг уведаешь, что я боюсь сейчас. Я никак про это не задумывался. Смотрим обратную сторону Луны и слушаем мнение экспертов о нашем госте. Внимательнее, пожалуйста. Без понятия. Сдается, поэт белорусский сейчас в интернете таки бачила. Ну так, не для широкого загала. Что-то слышала про него в интернете, даже читала рецензию отзывы. Ради интереса решила прочесть но, если честно, не мое, считают, не считают это искусством современным. Ну, я думаю, такие люди нужны в современном искусстве. Сережа Пестович, что ты видел в интернете? Я такой какой-то белорус, по-моему, белорусский поэт. По-белорусски читать не умею. Видел что-то на украинском, один какой-то стих. Ну, с матюками, ну, весело так здорово. Респект, уважуха. Для пользователей всемирной паутиной не устаю повторять, что на моем сайте уже давненько работает кнопка «Анкета», где вы, талантливые и неординарные, можете оставить информацию о себе. Наши редакторы ее переварят, покажут мне. И, глядишь, мы с вами встретимся здесь, в нашей студии, где гостем программы будет кто-то из вас. Чем черт? не шутит. В эфире телеканала Сити программа Неформа, где мы общаемся с поэтом Сирожкой Пистончиком. Кстати, откуда столь благозвучный псевдоним? аб абсолютно узнік ад балды адзіне што мне хацелось каб бы это гучала смешна все і перабраліся нейкія варыянты выніку я спыніўся на гэта література что для тебя література ну, перш за ўсё цікавыя тэксты якасныя цікавыя тэксты все астатніе это другасныя рэшы Какие-то авторитеты для тебя в литературе есть из классиков, из ныне живущих, так сказать, кто тебе, кроме тебя самого, кто тебе ближе из литературного мира? Кого ты читаешь? Какие книги ты читаешь? Ну, я дофига всякого читаю. Там, близких, не близких, тяжко сказать, там, кто ближе, кто не ближе. Просто могу там назвать пару прозвищ, так, с головы, что первое придет в голову. той самый Дерек Волкотт, калі з таких больш-менш папулярных Альданова ёсць такі у Італіі сучасныві но ну, з украінскіх купа цікавых ну калі сучасных казаць то там той жа Ждан каррпанрухович с я не вельми так добро веду классику, Никола Зеров, Виктор Дамонтович. У никто не, не, не знает. Мы ж любим свои корни, чтим свою. Ладно, семья. Что у тебя с семьей, дети, жены? А, жена уже мы знаем, да. А дети? Нема. Планируете? Ну, я думаю, что все планируют. Надо работать над этим. Дети – это прекрасно. Мы активно работаем. слушай вот вот родина Да для тебе это белеларусия ты считаешь ты нуженм меня... Радима... ну, не для мяне радзіма но нейкаято фантомная штука патпотреббны ты радзіме не патрэбны я лечу что это ніяк не уплывае на тое что я раблю нават калі пени был патпотреббны я про беба тое что я раблю Это не столько там некое внешнее, выник внешних обстоятельств, это просто там, то, что я пишу, выник внутренней потребы. Вот утром ты умываешься, водные процедуры, смотришь на себя в зеркало, ты себя уважаешь при этом, видя себя там? В зависимости от того, как пришел минулый вечер. Кому лучше живется на Земле от того, что на свете есть поэт Сергей Прилуцкий? Ну, вам быть женцей, а стать Я не Что такое счастье? Без понятия. И в курсе? А как думаешь? Ну, по-моему, счастье так, – это такий стан, когда ты разумеешь, что у тебя есть, и тебе больше ничего не треба. Имеешь что... Але это короткие моменты, и это не то, что там... Ты... К сожалению, очень короткие. Да? Валяешь... Когда тебе хватает, а больше тебе уже и не надо. Да? <laughs> релакс, как ты отдыхаешься, только не говори, что не, не, как ты, не напрягаешь, поэтому не расслабляешь, не, не принимаются банальные ответы. Что такое для тебя релакс, отдых? Mm -hmm. Ну, перш за ўсё это размовас там з моимі сябрамі зд людьми якія мне цікавыя. Я лічу, что это галоўнае, а все астатняе это нават не релакс, а ну просто такое бавленне часу бо скажем там гляденне фільмаў і сиденьння ў інтэрнэце это все-таки, інша дети это, да, да, да. это нейкія інтеррактыўныя радасці которые mm -hmm. вельмі эфемерныя і ну я найбольшцаню непасрэдныя там размовы з люд людьми гэта цікава і но ну, момент общения. мне мне напрыклад вельмі кайфово калі ты едешь там не ведаю аўтобусе або ў цягніку пускаць языкі мне быць аб абсолютно дурнымі варыяятами або людьми у Абсолютно из там социальной группы, с гопниками, там алкоголиками, проводницами, проводниками. Сейчас они а не совпадают, алкоголик и проводник одной особи. Мне очень интересно с такими людьми поговорить. То есть ты любишь людей, в принципе? Так. А люди тебя? Ну, пока что не скартился я ни на кого. Ладно, чего бы ты никогда не сделал в жизни? Ну, скажем так, Николя не принижался бы. Там за бабки, а бы не за бабки, а больше за что. Это очень здорово. Напоследок, чего-нибудь душещипательного э -э -э, прочитай о любви. У тебя есть что-нибудь о любви? Есть. Четыре пляшки пива и твой фотосдымок. Цверкун спевал не бы под каханками. Мы сидели на долгобуде облюбованным панками, пили вино, забавлялись отравкою, от мотляли ногами, слухали ветер, то бок были, как дети. Девачили, не что становиться дорослыми, были перед светом то голыми, то просто боссами, вандровали психоделичными автобусами, а потом вертались до початку, спустошенные до остатку. Я вертался с працы, ты утекала с лекцией, мы робили одно над одним милосную вивисекцию, и неведомо, куда глядела милиция, не тая, что с беджиками и понтами. А что внутри и над нами. Кольки часу пройшло, Максима, ты стала и иншей активисткой, сукой богемно тебе на гул не довершал. Але мне хапая одна я гадки про твои лопатки, про кометы, которые лишили цигареты за цигаретой, про твоих родимок интимную абецеду, как дожить до наступного лета и пережить историчный запой. Просто ведай, я твой. Сейчас бы обзавидовался Пастернак и Блок. Просто, вот, им, вот это о любви, вот, вот это оно. В нашей программе уже ближе к завершению есть такая 100 секунд откровения. Такая вот штука, где ты, нет ведущего, нет редакторов, ты о чем-то важном, главном, вот на эту камеру, людям о чем-то сокровенном и своем. В твоем случае ты можешь, например, опять прочитать какое-то произведение. Можно сказать прозой, как тебе нравится. Но это вот твое, твое такое соло-выступление, сольное твое в конце программы, и потом будем сворачиваться и начнем прощаться. Если ты готов говорить, говори туда. Если ты хочешь что-то прочитать, бери бумажку и читай. Добрый завтра. Что. Читану что-нибудь. Только многозначительного такого. Такой. Прошу, милорд. Мона сказа аўтабіографічна. Калі кубікі былі маладымі. У садку калі сядзеў на гаршку, складаў кубікі, пераказваў мульцікі сваё першай любовей натацы. У хавацелькі тупаабівалі нашай кісялей і дажоўвалі кашкі, пасля адмывалі нашишы какашки. У абед мы заўсды гулялі на вуліцы, даганялки, тыскалі ў дохлых птушак с авожкам і палкай. А бацькі ў гэты час, працуючы недзедаў стражкі, зараблялі мне на морозевай жвашки. Коли не Наташка, в садку была просто жопа. Бегающими між мы гуляли у бандитов и копов. Выховательки, ведома, были и на боку державы, якая, как ведаем зараз, псуе все забавы. И они ставили кут на колени, те просто так, и казали, ну, як так можно, або сопляк. Конечно, я имел там купу забавок, гумовые танчики ляльки, наборы скакалок. Из этой наивной бутафоры было хотя и одно, но все-таки весело. А я ждал вечера, докладнее вечера, когда придет тата и сумная мама, а про нее на меня ботики и панаму, когда и с вожиком. А злые тетя Валя, тетя Лариса, застанутся в садку мыть ершиком брудный посуд и долго драть подлогу, пока раны дедом Морозом, то бок дядям Богом. У с сябрами, как завжды, побегаю у Берека, а ты, розыми, дренного хлопчика Эрика, поцелую на Наташку, что гуляю в ляльке, мой Либертонаж, как видать, начинался с малку. И заснувши нареште дома, теплым ложку. Буду снить Маму кубики, санки И дохлую кошку. Ну вот, друзья, и подошла к своему Логическому завершению наша литературная программа. По крайней мере, Вам было не скучно, на что и я, И вся съемочная группа Неформата. Все мы искренне надеемся. Я благодарю Сергея Прилузского, Сережку Пистончика как я его называю, да. Да. за то, что пришел и нашел время и поделился своим творчеством. Это действительно здорово, это действительно неформатно, и таких людей нужно показывать, что мы, в общем-то, и делаем. Ну а с вами, дамы и господа, я прощаюсь до следующей встречи, в то же время, на том же канале. Увидимся. На сегодня все. Пока.